Я не делаю выводы такие по Какие, первым, какие так выводы? сказать, ощущениям. Я не спрашиваю ваши выводы, я спрашиваю, какие мыслительные процессы насчет меня, ну, приходят в голову при первом А, моем видении. это мои интимные процессы, Вы поэтому делиться мастурбируете с на меня в ними фантазиях? интимные — это значит личные, Да. Вам которые есть что скрывать, вы мастурбируете на м, меня в фантазиях? да, да, есть что скрывать. Вы меня пугаете. Действительно, да. Просто перестаньте так делать. Это твои личные домыслы, вот все, что ты там набредил. Перестаньте так делать. Как так? Объясни, как. Я не так не делаю. Ну, что-то такое Ты похожее. же видишь, у меня руки почти неподвижны.